Друзья, я вам сейчас презентую электрический камин от премиального класса. Это Dimplex, производство Ирландии. Модель называется Ignite 50. Модель рассчитана на дизайнерские современные решения. В нем отсутствует звук. Из наполнения только кристаллы. Есть куча различных регулировок, помимо обогрева. Обогрев здесь два режима, 1 и 2 киловатта. Что касается визуального отражения, точнее изображения, здесь регулируются цвета, которыми подсвечивается наше стекло, наши кристаллы и все пламя. Режимов здесь настолько много, они все выглядят очень привлекательно и классно. Можно включить режим, при котором просто по градиенту плавно будет перетекать один оттенок из одного в другой. Выглядит очень красиво, но и стоит тоже прилично.